أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. О военном походе в Мекку. Таким образом, перед тем, как отправиться в поход, произошел один случай. Один из сподвижников по своему непониманию попытался сообщить мекканцам о поездке посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но Всевышний Аллах известил его об этом, и таким образом неверующие не узнали о планах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Подробно описано, что когда в Медине начались приготовления к походу на Мекку, один из участников битвы при Бадре, присутствовавший в Медине, Хатиб ибн Аби Балта, написал письмо курайшитам, в котором сообщил о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запланировал выступить против них. Он передал письмо одной женщине из племени Музейна по имени Канут или Сара, которая была рабыней одного из рода Бану Абдуль-Мутталиб. Он договорился с ней о плате за доставку письма жителям Мекки и велел ей скрывать его как можно лучше, запретив идти обычной дорогой, так как там были дозоры. Женщина спрятала письмо в своих волосах, собранных в пучок, и отправилась в путь. В письме было написано: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, движется к вам с войском, подобным ночи, то есть огромным, стремительным, как бурный поток. Клянусь Аллахом, если бы он выступил против вас один, Всевышний Аллах обязательно помог бы ему против вас и исполнил бы свое обещание, данное ему. Так что готовьтесь». В другом повествовании также упоминается о том, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, выступит с войском против вас или против кого-то другого. Об этом нельзя утверждать точно. В любом случае, будьте предельно осторожны. Я хотел, чтобы благодаря этой информации вы были благодарны мне. Согласно одному из повествований, это письмо было адресовано Сафвану ибн Умайи, Сухайлу ибн Амру и Икриме ибн Абу Джахлю. С другой стороны, благодаря принятым молитвам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Всевышний Аллах известил его об этом письме. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позвал Хазрата Али, да будет доволен им Аллах. Сам Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, повествуя об этом случае, говорил: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил меня, Абу Марсада Аль-Ганави и Аз-Зубайра, да будет доволен ими Аллах. Мы все были верхом. Он сказал: отправляйтесь в путь, пока не достигнете Рузат-Хааха.
Это место между Мединой и Меккой. Там вы найдете женщину из числа многобожников, у которой будет письмо от Хатыба ибн Аби Балты, адресованное многобожникам. Мы нашли ее именно в том месте, о котором упомянул посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Она ехала на верблюде. Мы потребовали у нее «достань письмо», но она ответила «у меня нет никакого письма». Мы остановили ее верблюда и обыскали ее, но ничего не нашли. Тогда мы сказали «посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не ошибся. Ты должна отдать нам письмо, иначе мы будем вынуждены снять с тебя одежду и обыскать тебя». Когда она увидела нашу решимость, она наклонилась к поясу, где была завязана ее накидка, и вынула письмо. Согласно другой версии, в Сахих аль-Бухари она достала его из своих волос. Существуют оба повествования. Мы привели эту женщину к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, воскликнул: «О посланник Аллаха! Хатыб, сподвижник, написавший письмо, предал Аллаха, его посланника и верующих. Позволь мне отрубить ему голову». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил Хатыба: «Что побудило тебя к этому поступку? Зачем ты написал это письмо?» Хатыб ответил: «Клянусь Аллахом, я не перестал верить в Аллаха и Его посланника. Это не было отступничеством. Я лишь хотел, чтобы курайшиты были благодарны мне, чтобы Аллах защитил посредством этого моих детей и имущество. Среди ваших сподвижников нет никого, у кого не осталось бы в Мекке родни, посредством которой Аллах хранит их семьи и имущество». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Он сказал правду. Не говорите о нем ничего, кроме хорошего. Он прав». Затем он обратился к Хазрату Умару, да будет доволен им Аллах. «Разве он не участвовал в битве при Бадре?» И добавил: «Поистине, Всевышний Аллах взглянул на участников битвы при Бадре и сказал: делайте, что хотите, вам уже уготован рай». Или «Я простил вас». Услышав это, Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, заплакал и сказал: «Аллах и Его посланник знают лучшее». Об этом событии упоминал и Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, ссылаясь на различные исторические источники. Он писал, что во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, один сподвижник тайно хотел предупредить своих родственников в Мекке о готовящемся нападении мусульман. Он хотел передать ему эту весть, надеясь, что из сочувствия они будут хорошо обращаться с его семьей. Однако посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посредством откровения стало известно об этом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, и нескольких других сподвижников, сказав: «В таком-то месте вы найдете женщину, возьмите у нее письмо». Когда они прибыли туда и потребовали у женщины письмо, она отказалась. Некоторые сподвижники усомнились. Возможно, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ошибся? Но Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, твердо ответил: «Нет, слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не бывают ошибочными. В этом вера. Я не уйду, пока не получу это письмо». Они настояли, и женщина, в конце концов, отдала спрятанное послание. Более подробное описание событий. В другом месте Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах,
приводит следующие дополнительные сведения. Один слабый духом сподвижник написал мекканцам письмо, которое гласило: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил с войском в 10 тысяч человек. Я не знаю точно, куда он направляется, но предполагаю, что, скорее всего, в Мекку. У меня там остались родные, и я надеюсь, что в эти трудные времена вы окажете им поддержку и не допустите, чтобы им причинили вред». Это письмо еще не дошло до Мекки, когда утром посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позвал Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, и сказал: «Отправляйся в такое-то место. Всевышний Аллах открыл мне, что там будет женщина на верблюде, которая везет письмо к мекканцам. Ты должен забрать у нее это письмо и немедленно вернуться ко мне». Перед его отправлением посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, добавил: «Сначала будьте с ней мягкими, настаивайте на том, чтобы она отдала письмо, но если она откажется, несмотря на уговоры, тогда вам разрешается проявить строгость. Если потребуется, даже убить ее, но письмо ни в коем случае не должно достичь Мекки». Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, отправился и нашел эту женщину. Та начала плакать и клясться: «Разве я предательница? Обыщите меня, если не верите». Сподвижники осмотрели ее вещи, но письма не нашли. Некоторые сказали: «Похоже, письма у нее нет». Но Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, горячо возразил: «Замолчите! Клянусь Аллахом! Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не мог ошибиться». Он пригрозил женщине и сказал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что у тебя есть письмо, и я не лгу. Если не отдашь его добровольно, я раздену тебя и обущу, потому что ты лжешь». И он сказал правду. Испугавшись, женщина развязала свои волосы, в которых было спрятано письмо, и отдала его. Одним словом, после этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал свой поход. Относительно его отправления из Медины сообщается о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Абу Рухма Кульсума ибн Хусейна Гифари своим наместником в Медине. Согласно Ибн Исхаку, он выступил в путь с группой мухаджиров, ансаров и арабских племен после того, как прошло 10 дней месяца Рамадан. Однако в одном из повествований Муснада Ахмада указывается, что он покинул Медину 2 числа месяца Рамадан. Комментатор Сахих аль-Бухари Алама ибн Хаджар отдал предпочтение версии о 2 числе месяца Рамадан. В этом походе часть людей передвигалась верхом на лошадях, а часть на верблюдах. Когда войско под предводительством посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступило из Медины, в его составе было около 7400 храбрецов. По мере присоединения представителей различных племен, таких как Бану Асад, Сулейм и других, численность войска продолжала расти, пока на подступах к Медине не достигла 10 тысяч человек. Когда они достигли местности Сильсаль, горный проход после Зуль-Хулейфы, возле возвышенности Байза, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Зубайра ибн Аввама вперед с отрядом в 200 всадников. В некоторых книгах упоминается, что общая численность войска достигла 12 тысяч, однако большинство достоверных источников указывает на 10 тысяч, и эта версия представляется наиболее достоверной. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, описал это событие так. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил вестников во все стороны к мусульманским племенам. Когда пришло известие, что мусульманские племена готовы и будут встречаться по пути в Мекку, он приказал жителям Медины вооружиться. 1 января 630 года, 10 числа месяца Рамадан, в 8 году по хиджре, это войско выступило из Медины, и в пути со всех сторон к нему присоединялись мусульманские племена. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также упомянул дату 10 числа месяца Рамадан. Пройдя всего несколько остановок, когда войско вошло в пустыню Фаран, его численность, согласно пророчеству пророка Сулеймана, Соломона, достигла 10 тысяч человек.
В этом походе из матерей правоверных с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была Хазрат Умму Салама, да будет доволен ею Аллах. Согласно некоторым повествованиям, мать верующих Хазрат Маймуна, да будет доволен ею Аллах, также была вместе с ним. В одном из хадисов Бухари упоминается, что его дочь Хазрат Фатима, да будет доволен ею Аллах, тоже сопровождала его. Эта поездка произошла в месяц Рамадан. Из повествования известно, что в первые несколько дней пути посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, соблюдал пост, но затем перестал поститься сам и запретил это своим сподвижникам. В Сахих аль-Бухари Хазрат Ибн Аббас повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в поход на Мекку в месяц Рамадан. Он держал пост, пока не достиг источника Кадид между Кадидом и Исфаном в 42 милях от Мекки. Там он прервал пост и больше не постился до конца месяца. Этот хадис приводится в Бухари. Еще в одном хадисе из Сахиха аль-Бухари Хазрат Ибн Аббас повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил из Медины в месяц Рамадан с войском в 10 тысяч человек. Это произошло через 8,5 лет после его переселения в Медину. Он направился в Мекку, соблюдая пост вместе с мусульманами, пока не достиг источника Кадид, расположенного между Асфаном и Кадидом. Там он прервал пост, и люди последовали его примеру. Комментатор Сахих аль-Бухари Аллама ибн Хаджар поясняет, что мнение о том, что будто посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прервал пост в тот же день, как покинул Медину, неверно, поскольку между Мединой и Кадидом было несколько дней пути. Имам Айни, другой толкователь Бухари, отмечает, что в различных преданиях упоминаются разные места, где был прерван пост. А одни говорят, что это произошло в Кадиде, другие называют Асфан, третий упоминает Кура аль-Гамим. Кази Аяс разъясняет, что хотя в хадисах есть расхождение относительно точного места, все они описывают одно и то же событие, а упомянутые локации находятся близко друг к другу в районе Асфана. Проявление милосердия к животным. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выходил из Арджа, он увидел собаку с щенками, сосущими молоко. Он поручил Хазрату Джаилю ибн Сараки встать рядом, чтобы никто из войска не побеспокоил их. Это показывает его заботу о живых существах даже в походных условиях. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил конный отряд вперед, чтобы перехватывать вражеских лазутчиков. Племя Бану Хуза блокировало дороги, не позволяя никому проходить. Один из лазутчиков из племени Хавазин был схвачен и доставлен к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. На вопрос о планах врага он ответил: «Хавазин собираются против вас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нам достаточно Аллаха, и Он лучший покровитель». Он приказал Хазрату Халиду ибн Валиду задержать пленного, чтобы тот не предупредил врага. В Хадиде к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, присоединилось племя Бану Сулейм, 1000 воинов. Ансары разделились на 12 отрядов, 6 от Аус и 6 от Хазрач. Мухаджиры получили 3 знамени, врученные Хазрату Али ибн Аби Талибу, Хазрату Зубайру ибн Аваму и Хазрату Сааду ибн Аби Вакасу. Упоминается один случай, произошедший во время этого похода.
История принятия ислама Абу Суфьяном ибн Аль-Харисом. Это не Абу Суфьян ибн Харб и Абдуллой ибн Аби Умайей. Абу Суфьян ибн Аль-Харис – двоюродный брат и молочный брат посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он приходился ему как двоюродным братом, так и молочным братом. Вместе со своим сыном Джафаром и Абдуллой ибн Аби Умайей ибн Аль-Мугирой он покинул Мекку и встретился с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе под названием Сания Аль-Акаб между Меккой и Мединой. Они оба были злейшими врагами посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поэтому у них не хватило смелости явиться к нему напрямую. Мать верующих, Хазрат Сальма, которая была сестрой Абдуллы ибн Аби Умайи, обратилась к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: «Твой двоюродный брат Абу Суфьян ибн Аль-Харис и твой двоюродный брат со стороны тети Абдулла желают встретиться с тобой». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Они мне не нужны, я не хочу их видеть. Мой двоюродный брат оскорблял меня. Он был поэтом и сочинял хулу на меня. А Абдулла, что он только не делал против меня в Мекке? Он проявлял крайнюю враждебность. Как я могу встретиться с ними?» Когда эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дошли до Суфьяна ибн Аль-Хариса, он, охваченный эмоциями, воскликнул: «Если Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, не просит меня и не разрешит встретиться, то я возьму этого ребенка, сына которого привел с собой, и уйду в пустыню, пока не умру от голода и жажды». Когда это дошло до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он повелел позвать их и удостоил их встречи. Его сердце сразу смягчилось. Они оба приняли ислам, и впоследствии их вера была очень искренней. Знакомство с Абу Суфьяном ибн Аль-Харисом. Как я уже упоминал ранее, это другой Абу Суфьян. В истории ислама наиболее известны два человека с таким именем. Первый Абу Суфьян, вождь курайшитов в Мекке, муж Хинды, которая жевала печень Хазрата Хамзы, да будет доволен им Аллах. Он был известен как Абу Суфьян ибн Харб. Второй Абу Суфьян ибн Аль-Харис ибн Абд Аль-Муталиб, двоюродный брат посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Историки иногда ошибаются из-за схожести имен и вместо Абу Суфьяна ибн Аль-Хариса упоминают Абу Суфьяна ибн Харба. Например, в битве при Хунайне, когда среди мусульман началась паника, записано, что Абу Суфьян держал поводья или стремя мула посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и стоял рядом с ним. Некоторые историки имели в виду Абу Суфьяна ибн Харба, но сами же ученые утверждают, что это был Абу Суфьян ибн Аль-Харис. Он также был молочным братом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, так как его тоже кормила грудью Халима Саадия. Он очень любил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но когда тот объявил о своей пророческой миссии, он стал его яростным противником. Будучи одним из великих поэтов в Мекке, он сочинял оскорбительные стихи о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хасан ибн Сабит, да будет доволен им Аллах, обычно отвечал на его сатирические стихи. Когда говорилось «донесите это до Абу Суфьяна», обычно имелся в виду именно Абу Суфьян ибн Аль-Харис. В Тарих Аль-Хамис упоминается, что Абу Суфьян явился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «Клянемся Аллахом, воистину Аллах предпочел тебя над нами, и, несомненно, мы были ошибающимися». Это 92-й аят суры Юсуф.
На что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет упрека над вами сегодня. Простит вас Аллах, и Он милостивейший из милостивых». Согласно повествованию, Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, посоветовал Абу Суфьяну произнести эти слова, прося прощения у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В тот момент Абу Суфьян от стыда не смог поднять головы, представив перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После принятия ислама поэзия Абу Суфьяна ибн аль-Хариса, ранее сочинявшего сатирические стихи о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наполнилась искренней любовью и преданностью. Он написал касиду в честь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Среди немногих людей, имевших внешнее сходство с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был и Абу Суфьян ибн аль-Харис. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обрадовал его вестью о рае, и он вошел в число лучших сподвижников, искренне прожив жизнь в исламе. За 3 дня до смерти он сам выкопал себе могилу. Когда пришел его смертный час, он сказал: «Не плачьте по мне, ибо с тех пор, как я принял ислам, я не запятнал себя грехами». После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он выразил свои чувства в трогательной элегии, часть которой переводится так: «Я в великом смятении, и ночь моя не кончается, а ночь страждущего и без того длинна. Плач принес мне облегчение, но эта скорбь – ничто по сравнению с утратой, постигшей мусульман». В тот вечер, когда скончался посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наше горе стало еще больше и тяжелее. Кажется, сама земля готова перевернуться от постигшего нас несчастья. С его смертью прекратилось откровение, и Коран приносил Джибраиль утром и вечером, перестал ниспосылаться. Обращаясь к Хазрат Фатиме, да будет доволен ею Аллах, он сказал в одном из стихов: «О, Фатима, если ты плачешь в этот час, твои слезы оправданы, а если нет, то это и есть истинный путь. Ищи убежища в терпении, ибо в нем награда от Аллаха, то есть великая милость. Восхваляй достоинство своего отца, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не уставай возносить ему хвалу, ибо никакие слова не смогут в полной мере отразить его превосходство». «О, Фатима, могила твоего отца – госпожа всех могил, ибо в ней покоится посланник Аллаха, господин всего человечества». Хазрат Абу Суфьян ибн аль-Харис скончался в 15 или 20 году по хиджре. Его погребальную молитву совершил Хазрат Умар ибн аль-Хаттаб, да будет доволен им Аллах. Краткое знакомство со вторым сподвижником Хазратом Абдуллой ибн Умайей. Его имя также упоминается как Хузайфа. Он был сыном тети посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Атики, то есть приходился ему двоюродным братом по отцовской линии, а также был родным братом матери верующих, Хазрат Умми Саламы, да будет доволен ею Аллах. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил о своей пророческой миссии, Абдулла стал его яростным противником и одним из самых активных оппонентов. В Коране упоминается: «И говорят они: не поверим мы тебе до тех пор, пока не источишь ты для нас из земли источника». Передают, что эти слова принадлежали именно Абдулле ибн Абу Умайя.
Однако после принятия ислама он искренне посвятил себя служению религии. Он активно участвовал в битве при Хунайне и погиб мученической смертью во время осады Таифа, сраженный вражеской стрелой. В этом походе упоминается о присоединении Хазрата Аббаса к мусульманскому войску. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал движение в сторону Мекки, Хазрат Аббас собрался в путь из Мекки, чтобы совершить хиджру в Медину. Он встретился с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Джухфе, которая расположена в 76 милях от Мекки. Хазрат Аббас отправил свои вещи в Медину, а сам вернулся и продолжил путь вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратно в Мекку. Краткое знакомство с Хазратом Аббасом ибн Абд аль-Муталибом. Хазрат Аббас ибн Абд аль-Муталиб был дядей посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он был старше его на 2 или 3 года. Он был известен по кунье Абуль-Фазль благодаря своему сыну Фазл ибн Аббасу. После Хазрата Абу Талиба на него была возложена обязанность сикая поить паломников. Во время принесения обета верности ансаров в местечке Акаба Хазрат Аббас был рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а в битве при Хунайне стойко сражался на его стороне. Он скончался в 32 или 33 году по хиджре. О принятии ислама Хазратом Аббасом существуют различные мнения. Некоторые считают, что он принял ислам еще до хиджры. Другие полагают, что это произошло перед битвой при Бадре. Третьи указывают на период, близкий к битве при Хайбаре. Четвертые связывают это с событиями перед завоеванием Мекки. Согласно исследованию Хазрата Мирзы Башир Ахмада, до принесения второго обета верности в Акабе Хазрат Аббас еще не принимал ислам. В связи с этим он пишет: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял с собой своего дядю Аббаса, который на тот момент оставался многобожником, но питал к нему любовь. Наиболее вероятно, что Хазрат Аббас принял ислам еще до битвы при Бадре. Однако все историки и биографы единодушны в том, что он принял ислам еще в Мекке, но скрывал это, чтобы передавать посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сведения о мекканцах. В повествованиях также говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Хазрату Аббасу: «Ваше пребывание в Мекке более полезно». О победе над Меккой и сне Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Упоминается, что Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, видел сон, связанный с победой над Меккой. Он рассказал его посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказав: «О посланник Аллаха, мне приснился сон. Я увидел, что мы приблизились к Мекке. К нам подбежала лающая собака, но когда мы приблизились к ней, она перевернулась на спину, и из нее потекло молоко». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Зло мекканцев исчезнет, а польза приблизится. Они будут искать твоей защиты, ссылаясь на родственные связи, и ты встретишься с некоторыми из них». Затем он добавил: «О, Абу Бакр, если ты встретишь Абу Суфьяна, не убивай его». Это был другой Абу Суфьян. Тем временем войско продолжало движение и остановилось в Мар-аз-Захарне. Источники пишут, что благодаря превосходной военной стратегии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его молитвам произошло великое чудо. 10-тысячное войско, выступившее из Медины, преодолело около 400 километров и расположилось всего в 5 милях от Мекки, но мекканцы даже не подозревали об этом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился в Мар-аз-Захране, местность между Меккой и Исфаном в 5 милях от Мекки, во время ночного намаза Иша. Он приказал сподвижникам, и они зажгли 10 тысяч костров. Для охраны войска он назначил Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет об исламском войске и о том, как ему удалось достичь Мекки, оставаясь незамеченным. Он отмечает, что в истории Аравии никогда не собиралось столь многочисленное войско, за исключением событий при Ахзабе.
В битве при Ахзабе участвовало 10-12 тысяч человек, и это был второй случай в арабской истории, когда мусульмане собирали столь крупное войско. Однако на этот раз огромное войско выступило из Медины, и никто не узнал об этом. Всевышний Аллах явил великое чудо, показав, что Он возвышает свой набат и разрушает набат врагов. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил в поход, он обратился с мольбой: «О мой Бог, я молю Тебя лишить жителей Мекки слуха и ослепить их лазутчиков, чтобы они не могли ни увидеть нас, ни услышать о нас ни слова». Так и произошло. Хотя в Медине находились сотни лицемеров, 10-тысячное войско покинуло город, и ни одна весть об этом не достигла Мекки. Хотя изначально их было 7 тысяч, это все равно было огромное число, и к ним продолжали присоединяться по пути. Даже тогда лицемеры в Медине не смогли передать весть. Как уже упоминалось, курайшиты и жители Мекки не знали ни о выступлении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ни о том, что он приблизился к Мекке. Они, конечно, опасались нападения, но не ожидали, что мусульмане действительно решатся атаковать. Тем не менее, мекканцы стали более бдительными и начали патрулировать окрестности по ночам. Однажды ночью Абу Суфьян вместе с двумя знатными мекканцами, Хакимом ибн Хайзамом и Будайлом ибн Варкой, отправился в разведку. Они увидели лагерь, шатры и огни, похожие на огни Арафата, и стали строить догадки. Наверное, это Бану Кааб, племя Хуза, разгневанные недавней войной. Но затем сами же отвергли эту мысль. Нет, их не может быть так много. Затем они предположили, может, это Бану Хавазин, но снова отказались от этой версии. Так они размышляли, пока не услышали ржание лошадей и крики верблюдов. Это повергло их в сильный страх, и они обсуждали происходящее, когда разведчики посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, охранявшие периметр и наблюдавшие за обстановкой, схватили их и доставили к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно одному из повествований, Всевышний Аллах посредством откровения сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о приближении Абу Суфьяна. Абу Лейла повествует: «Мы находились с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в местности Мара аз-Захран, когда он сказал: Абу Суфьян находится в Вади-уль-Арка, недалеко от Мекки. Захватите его». Мы отправились сюда и взяли его в плен. Ибн Укбак пишет, что Абу Суфьян, Хаким ибн Хизам и Будайл ибн Варка даже не подозревали о происходящем. Пока группа сподвижников, отправленных посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в разведку, не схватила их, удерживая поводья их верблюдов. Абу Суфьян спросил: «Кто вы?» Они ответили: «Мы сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Абу Суфьян воскликнул: «Разве бывало такое, чтобы столь огромное войско вошло в земли народа, а они даже не знали об этом? Как это войско подошло незаметно?» В другом повествовании повествуется: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достиг Мар аз-Захрана, сердце Хазрата Аббаса, да будет доволен им Аллах, смягчилось по отношению к жителям Мекки. Он сел на белого мула посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по прозвищу Шахба, и отправился в Вади-уль-Арка, надеясь встретить кого-нибудь, кто предупредит мекканцев о приближении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и призовет их попросить у него защиты до того, как он войдет в Мекку силой. В этот момент он услышал голос Абу Суфьяна, Хакима ибн Хизама и Будайла ибн Варки. Абу Суфьян говорил: «Я никогда не видел такого количества огней и такого войска». Будайл ответил: «Клянусь Аллахом, это огни людей, близких к Богу. Жажда сражения разожгла их сердца». Абу Суфьян возразил: «Нет, клянусь Аллахом,
Богобоязненные слабы и малочисленны. Это не их огни и не их войско. Хазрат Аббас, да будет доволен им Аллах, узнал их голоса, и Абу Суфьян тоже узнал его. Хазрат Аббас привел Абу Суфьяна к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а его спутники вернулись обратно. В одной версии говорится, что Хазрат Аббас привел только Абу Суфьяна, оставив остальных, а в другой, что он привел всех. Встречаются обе версии. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об этих событиях следующее. С одной стороны, мусульманское войско продолжало марш на Мекку, а с другой, жители Мекки, из-за царившей вокруг зловещей тишины, впадали во все больший страх. В конце концов, они посоветовались и вновь уговорили Абу Суфьяна выйти за пределы Мекки, чтобы разузнать, что задумали мусульмане. Едва отойдя на расстояние одного перехода от Мекки, Абу Суфьян ночью увидел, что лес озарен огнями. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал разжечь костры перед каждым шатром. В лесу перед 10 000 шатров пылали огни, представляя собой устрашающее зрелище. Абу Суфьян спросил у своих спутников: «Что это? Неужели это войско спустилось с небес? Ведь ни у одного арабского племени не было столь огромного войска». Его спутники стали перечислять названия разных племен, но он отвергал их. «Нет, нет, разве может быть у какого-то арабского племени столь великое войско?» Пока он размышлял, из темноты раздался голос: «Абу Ханзаля!» Это была кунья Абу Суфьяна. Абу Суфьян воскликнул: «Аббас, что ты здесь делаешь?» Тот ответил: «Перед тобой войско Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Если вы не примете решение немедленно, поражение и унижение уже ждут вас. То есть лучше соглашайтесь на мир». Одним словом, есть еще подробная информация об этом. Это довольно обширное повествование, и, иншаллах, я расскажу об этом в следующий раз. Как я всегда напоминаю вам, продолжайте уделять внимание молитвам. Пусть Всевышний Аллах защитит мир от смуты и хаоса, и пусть Он улучшит нынешнюю ситуацию, как на глобальном уровне, так и в наших личных обстоятельствах, направив ее к благополучию, а не к дальнейшему разрушению. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر